Сейчас снимаю уже. Привет, ребята. Помните, я в прошлом ролике говорил, что будет новый летсплей, можно уже сказать. И вот этот летсплей по выживанию. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, а я сейчас буду играть. Ну, я боюсь, что Коля мне окон нанесут. Сундук. Чего? Почему он не открывается? 2 числа. Кока-кола. Осел бодается. Дебил. Я вообще не знаю, что это за игра, ребят. Кто знает, напишите в комментариях. Так. Так. Верстак, нужно 6 дерева. Это, походу, типа Майнкрафта. В Майнкрафте мы уже шалим. У меня там есть ролики по Майнкрафту. Я не понимаю, что эта стрелочка делает. Наверху. Мне так кажется, что дерево везде нужно. Так. Не знаю, зачем я копья ставлю. Это сделал. Тут можно мечи крафтить. Нифига себе. Ломаем, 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 ломаем. Я не знаю, тут можно сделать костер или нет, но я долбаю уголь рукой. Наверное, мне ничего не выпадет. Выпало. Выпало. Так, это... Я не знаю, зачем я костер... А можно это пошли? Нормально. Ломаем, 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 ломаем. Сломали. Так. На одну 5 дерева уходят. Ну так. Золото. Я смогу золото рукой сломать? Это будет слишком долго. Лучше я сейчас добуду дерево и скрафчу кирку. Ломаем, ломаем, ломаем. Ребят, у нас еще будут стримы. И, кстати, первый стрим будет на 100 подписчиков. Так что подписывайтесь на канал. У нас тут будет много чего интересного. Это игра наподобие Майнкрафта, короче. А что-то темно сразу. Так вот зачем костер.
Нормально разработчики придумали. Нужно еще 5 камней. Я надеюсь, ко мне какой-нибудь зомби не придет. Если вы знаете, что это за игра, пишите в комментариях. Вот камушек. Я не знаю, где добыть воды. $14, нужен еще один камушек. Да где камень? Если вы знаете эту игру, то напишите, пожалуйста, в комментариях. Серьезно. Так. Не здесь. Я чисто как маленький мальчик с деревянным мечом бегал. О, Господи. На. А где еду еще добыть? Нужно, наверное, также 15. Это что? Голубой глиб. Железо. Ребят, сейчас. Я хотела нажать. Видимо, не повезло. Дальше, мне кажется, будет золотое. Так. Сломаем. Побежали. Так. Так. Я не знаю, что я получаю за то, что животных убиваю. Ну, просто чтобы еды добыть. Я не понимаю, зачем мне монетки? Стоп. А есть же такой очиститель воды? Очиститель воды. Дерева нет, угля нет, железа нет. Понимаю. Дерево, камень, не железо. Скажите мне, где я вам тут на милость сейчас камень найду? То есть железо с углем. Стоп. Это что, серебро? Кабанчики.
Кубан. Увидел. Я там еще броню увидел. Вот для брони. Вот. Петух. На. Все, надеюсь, сейчас. А где мое убежище? Тут. Так. Чего? Чё, где мы подаем? На. Да отстань. Мне кажется, что я сейчас умру. О, нет. Ребят, спасите! Где? 2 дня. На этом ролик стоит закончить. И всем пока.